Всем привет! Сегодня мы поговорим об Apple Watch 3. И да, возможно, вам немного непривычно видеть просто корпус, поэтому давайте так. Надеюсь, эта форма привычнее. Итак, сегодня я расскажу об опыте использования Apple Watch 3. С ними я уже почти год. Постараюсь не повторять все то, о чем я говорила ранее. Ссылку на предыдущий ролик я оставлю под видео. Тут будет больше информации о пользовательском опыте использования, а также порассуждаем на тему, стоит ли покупать Apple Watch 4, предзаказы на который были открыты 14 сентября этого года. Начну с внешнего вида часов. Безусловно, цвета корпусов и ремешков, которые предлагает Apple, в целом являются универсальными и сочетаются практически с любым стилем и цветом одежды. Есть три цвета корпусов – серебристый, золотистый и серый космос. Практически любой цвет ремешка сочетается с данными типами корпусов. В моем случае у меня в комплекте шел ремешок с наименованием «Розовый песок». Само собой, ограничиваться одним оттенком не хотелось, и я приобрела множество ремешков на AliExpress, так как там большой выбор по доступным ценам на любой вкус и цвет. Давайте я продемонстрирую каждый в сочетании с золотистым корпусом. Так выглядит оригинал, тут ничего особенного. Так выглядит темно-синий ремешок, его я взяла, чтобы сочетать с джинсами. Единственный минус – он маркий. Белый. Идеально сочетается с белыми футболками и иной белой одеждой. Это один из самых любимых в моем арсенале. Черный. Универсальный цвет. Подходит ко всему, но он очень маркий. Даже более маркий, чем темно-синий. Далее идут два ремешка, которые квалифицируются как спортивные. Есть вот такой белый и красный. Спортивными они считаются, потому что позволяют коже дышать в момент, когда вы занимаетесь спортом. Они достаточно свободные и не стягивают руку. И последний ремешок, самый необычный, но не сказать, что самый удобный. Ремешок розового цвета с бирюзовым узором. Крепится за счет застежки. На руке сидит слишком свободно, хоть и по видео этого не скажешь. Также в арсенале у меня есть чехол для корпуса часов. Выглядит он так. Давайте я продемонстрирую, как его одевать. Вот так часы будут выглядеть в собранном виде, вместе с ремешком. Хочу отметить небольшую особенность. Ремешки с AliExpress само собой не являются оригиналом, и у них есть только одно отличие. Оно заключается в том, что эти ремешки чуть тоньше Apple'овских. На видео, возможно, это незаметно, но это так. Не могу приписать это ни к плюсам, ни к минусам, так как и в том и в другом случае они не рвутся. Также отличие заключается в материалах крепежей. В оригинальных – алюминиевые. В неоригинальных используется пластмасса. Теперь давайте поговорим о том, чем часы полезны лично для меня. Во-первых, теперь я практически никогда не пропускаю входящие звонки, так как часы на руке подают сигнал вибрации. Если даже на телефоне отключены звуки, что бывает довольно часто, часы всегда подают сигнал. Главное не нажимать на режим «Не беспокоить». В таком случае звонки не будут поступать. Также звонки не будут поступать, если выбрать режим «Театр». Во-вторых, часы меня спасают, когда мне необходимо что-то выполнить к определенному времени. Например, каждый будний день в 7 часов вечера я выкладываю уроки по верстке сайтов. Поэтому я ставлю будильник на это время, и часы напоминают о задачах, которые мне необходимо выполнить. Сигнал сопровождается звуком и легкой вибрацией. Это выглядит так. Еще я использую часы в спортзале. У них есть удобное встроенное приложение «Тренировка». Обычно включаю во время бега и использую в течение всей тренировки. В режиме «Высокоинтенсивная интервальная тренировка». Это удобно. Также удобно переключать музыку на тренировке, не доставая телефон. Рекомендую также приобрести беспроводные наушники, чтобы не путаться в проводах. Что мне не нравится в этих часах? Вопрос довольно сложный, потому что довольно непросто было найти минусы, но они есть. И он всего один. Производитель заявляет, что стекло покрыто искусственным сапфиром, что должно позволить выдерживать гораздо больше повреждений, чем обычное стекло. Я действительно долгое время ходила без защитного стекла и не замечала царапинок. Но прошел почти год, и вот что мы видим. Стоит отметить, что пользуюсь я ими достаточно аккуратно. Ситуации, где бы они бились обо что-то, не было. Но вот что мы видим на экране. Сам корпус царапинок не имеет. Плюс в том, что в повседневной носке повреждений не видно. На самом деле я их заметила только когда начала снимать это видео. Настолько они незаметны. Стоит ли менять Apple Watch 3 на Apple Watch 4? Чтобы дать ответ на этот вопрос, давайте разберемся, что нового появилось в последних часах. Первое. Это экран. Он стал больше на 2 мм.
На разрешение это тоже повлияло. На экране вы можете увидеть соотношение с предыдущей версией часов. Второе – это корпус. Он стал тоньше, края стали более загнутыми. Но, что самое главное, ремешки от предыдущих версий подходят также, несмотря на физические изменения корпусов. Третье – это процессор. Традиционно Apple улучшает процессор для своих новых гаджетов. Это я оставлю без комментариев. Четвертое – отслеживание здоровья. Это было и раньше, но у новых часов есть возможность считывать ЭКГ владельца. Правда, работать эта опция пока будет только в США, но со временем станет доступна и по всему миру. Пятое – это память. Теперь новые часы имеют 16 гигабайт памяти вместо 8 гигабайт. Шестое – это динамик. Он стал громче на 50% предыдущих. Также добавлен еще один микрофон. Седьмое – это приложение Рация. Оно позволяет добавлять в друзья соседа, у которого тоже есть Apple Watch, и переговариваться с ним. Но часто ли нужна будет эта функция? Вопрос, на который, я думаю, каждый знает ответ. Восьмое – это новые циферблаты, которые доступны в новый watchOS 5. Давайте я наглядно продемонстрирую самые красивые из них.
Давайте завершим это видео ответом на вопрос. Так стоит ли все же менять Apple Watch 3 на Apple Watch 4? Если вы уже являетесь владельцем Apple Watch 3 или даже Apple Watch 2, то, как мне кажется, нет смысла покупать часы нового поколения. Однако, если у вас еще нет никаких часов этой компании, то можно смело сразу присматриваться к Apple Watch 4. В любом случае, вы не пожалеете о покупке. Всем спасибо, что досмотрели это видео до конца. Надеюсь, оно было полезно для вас. И если это действительно так, то не забывайте поставить лайк этому видео и подписаться на канал. Здесь я иногда рассказываю о гаджетах Apple, но больше времени уделяю материалам о веб-разработке. Всем пока!